любовь. Они пишут рассказы и песни, слагают стихи. Чтобы обрести счастье взаимной любви, люди, бывало, прибегали к самым необычным способам, считая, что на любовном фронте все средства хороши. Самым же эффективным считалась любовная магия. Выражать свои симпатии с помощью магических действий было характерно и для традиционного мировоззрения коми. Считалось, что управлять любовными симпатиями можно было разным способом, будто это слово, взгляд или действие. К любовной магии можно отнести все те средства, которые используются для усиления чувств противоположного пола. Если уже есть такое сильное чувство, как любовь, то, исходя из Налимова Василия Васильевича, сына нашего этнографа Василия Петровича Налимова, он говорил, что магия – это творение жизни. То есть все, что творит жизнь, любое творчество, любое сильное ощущение, сильное чувство, эмоция, какие-то порывы, деятельность – все это относится к магии, по большому счету. Считается, что любовная магия – это удел женщин, но и мужчины не пренебрегали магией любви. В 30-е годы в деревне Спаспору Прилузского района при обыске одного купеческого дома нашли рукописную книгу с заговорами некого Фукса. Некоторые привороты как раз адресованы мужчинам. Как сделать, чтобы жена любила крепко и постоянно своего мужа? Для этого нужно приготовить следующую помаду по рецепту чернокнижника Фукса. Взять четверть фунта козьего сала, козьей желчи, немного амбры, и распустить на легком огне. После, когда все это смешается, пускает в помаду 13 капель росы, собранной вечером с полыни и чертополоха. Потом хорошенько перемешивают и потирают, и просто мажут жене указательный палец. И это нужно проделывать, когда она спит, со словами: «Я один твой навеки, а ты моя навсегда. Аминь». После этого для нее все мужчины делаются противными, а красивые в особенности. Сохранились и некоторые поверья, связанные с потерей мужской силы. Например, нельзя было перешагивать веретено или палку над костром, на которую вешают котелок. Иначе можно лишиться мужской силы и привлекательности. Чтобы привлечь внимание девушки, парни могли подарить ей расписную прялку или трепало с срезанным зеркалом. В чукотских коми считалось, что если девушка принимает такой дар, она дает согласие выйти за него замуж. Для мужчины самое главное – состояться самому. Для женщины основное – рождение ребенка. Для того, чтобы родить ребенка, надо найти приличного партнера, выйти замуж, быть хорошей хозяйкой. Если взять коми, то, в принципе, понятно, что вот семья, она вот на 99% висит на плече женщины. И заинтересованные женщины в этом на 99%, нежели чем мужчина. И дети, и семейное благополучие, это все равно все на ней. А традиционный коми, охотник, вот он пришел, ушел на 3 месяца, вернулся. Передача культуры в таком виде, она как бы матрилинейная у нас получается. Наши информаторы, они все пожилые женщины, стариков-то никого нету. Наверное, этот пласт можно было бы зафиксировать и записать лучше, если бы они были. Но, извините, 20 век у нас все это скосил. Ну, в принципе, наверное, весь 20 век, когда превратил мужчину из домовитого хозяина в вечного бродягу, там, если не охотник, то на промыслы куда-нибудь, на заводы. И как бы вот эта культура, которая передача, во всяком случае, вот, мужских знаний, трансформировалась во что-то другое. Или заменилась, или вообще исчезла. Сложно про это сказать. Самыми безобидными средствами любовной магии считались гадания, когда девушки пытались заглянуть в будущее, узнать имя своего суженого. Все гадания были привязаны к календарным праздникам. Девушка, увидевшая своего избранника в ходе гадания или определившая его имя, должна была выйти замуж в течение года. Писали на листочках мужские имена и в ночь с 13 на 14 января прятали под подушку. 3 года подряд мне попадалась бумажка с именем Валерий. Знала парня с таким именем. Он был на 4 года старше меня. Потом я вышла за него замуж. Вот уж не думала, что он и есть моя судьба. Впрочем, принято было гадать не только на рождественские праздники, гадали практически круглый год. Летом в Иванов день девушки бросали веники и венки в воду
пытаясь узнать, что ждет в этом году. Если венок приставал к берегу, не видать девушке замужества. На Пасху повсеместно устраивали качели. В момент максимального раскачивания девушка должна была выкрикнуть непроизвольно имя предполагаемого мужа, а влюбленным парам надо было обязательно поцеловаться. Этикет позволял это делать на качелях прилюдно. Иначе их не отпускали и раскачивали еще сильнее. Получалось, что все молодежные забавы неизменно работали на сближение юношей и девушек. Ситуации, как правило, в какие-то переломные моменты они привязаны. Допустим, к солнцевороту, к солнцестоянию, к таким моментам чисто космическим, скажем так. То есть идет космическое изменение, вот маркируется, значит, переход. Начинается новый виток жизни. И вот как раз в эти моменты гадания происходит. Понятно, что вот если девушка выходит замуж, невеста, она уже потенциально выше тебя по своей эротической привлекательности. И, собственно, она уже является вот этим магическим источником для других девушек. Не случайно ведь в любой свадебной обрядности вот есть элементы, которые переносят, хороший термин, лемби, вот эту привлекательность, славутность невесты вот на других девушек. Совместное мытье, передача каких вещей, предметов от невесты. Ну, буквально вот элементарно, вот там невеста бросает цветок, и кто поймает, тот выйдет следующий замуж. В коем языке существует понятие «смилитны». «Смилитчина» значит «заниматься привораживанием». Это некие колдовские действия, направленные на достижение любовных отношений между мужчиной и женщиной. Считалось, что ворожбой могут заниматься не только колдуны, но и любой человек, страдающий от неразделенной любви. Те люди, которые занимаются этим, они с не очень большой охотой на это идут. Считается, что вот грех на душу берут, потому что присушить, конечно, можно, но система реально действующая. Но другое дело, что если, допустим, какие-то чувства не рождаются спонтанно там, да, между парнем и девушкой, их присушивают, они, получается, что их приговаривают просто вот жить вместе, то есть они, ну, бывают такие ситуации, что и друг без друга не могут жить, тянет друг к другу. И вместе не уживаются никак. Считалось, что присушить или приворожить можно было чем угодно. В ход шли разные предметы. Например, косточки некоторых птиц и лягушки. В коми традиции вилкообразная кость птиц называется морт – человек. Она используется не только в любовной магии, но и в играх-состязаниях. Лягушка считается одним из любовных талисманов. Чтобы добыть кость лягушки, ее оставляли в муравейнике. Через несколько дней приходили за заветной косточкой. Верили, если косточками птицы и лягушки зацепить одежду мужчины, то он обязательно будет симпатизировать девушке. Особенно действенным считалась совместная трапеза. Незамужним девушкам советовали остерегаться принимать пищу в доме, где есть неженатые сыновья. Считалось, что при трапезе можно добиться доброго расположения девушки и даже оставить ее в этом доме навсегда. Помочь уговорить девушку во время сватовства мог и пришлый коновал, который должен был незаметно плеснуть напиток из своей чаши в посуду невесты. Привораживали и с помощью так называемых любовных гостинцев. Например, ломти хлеба носили 3 дня и ночи под мышкой или на груди ближе к сердцу. Считалось, что если удастся угостить этим хлебом человека, которого хотят приворожить, то он обязательно почувствует любовь к тому, кто пропитал хлеб духом своей плоти. Верили и в силу сладкой слюны. Конфетку на время помещали в рот, затем снова заворачивали в фантик и угощали ничего не подозревающего человека. Бабушка рассказывала, что в квас добавляли сладости. Это называется смилитен. Некоторые так смилуются, что их потом разлучать приходится. Еще в квас добавляли пот со своей рубахи и давали пить мужчине, чтобы его влюбить в себя. В бане просто сидишь в рубашке, потеешь, и весь пот у тебя в рубашку впитывается. Потом этот пот выжимается в воду и спаиваешь. Ну, это, в принципе, вот такой достаточно спокойный, легкий прием. Его могли применять и замужние женщины по отношению к мужу, если вдруг испытывали охлаждение. Это как бы не та черная магия, которую там привораживали к себе насмерть. Квас занимает особое место в традиционной пище коми. Неудивительно, что с помощью этого напитка пытались приворожить. Впрочем, квас мог и внести разлад в семейную жизнь.
Тетя квас варила из овса. Если муж пил у нее этот квас, мы всегда ругались. Говорят, если стукнуть кулаком по бочке с квасом, то супруги обязательно поругаются. Раньше ведь верили в приметы. Я всегда наливала квас с добрыми намерениями, просила у Бога благословения, никогда не желала зла кому-то. Противоположным по значению понятию «смилитны» – «приворожить» в коми языке есть слово «киттына». Оно обозначает колдовские действия, направленные на отворот, преодоление любовного влечения. При этом верили, что в стремлении поссорить влюбленных на женщину скорее может оказать воздействие другая женщина, а на мужчину – мужчина. Например, достаточно было подбросить в дом горсть гвоздей или сломать нательные кресты супругов. Надо тайно ночью набрать воду из 3 колодцев, а утром умыться этой водой. Тогда можно освободиться от колдовских чар. Считалось, что отводная ворожба доступна каждому, но мало кто отваживался применять ее на практике, поскольку это грозило приобретением дурной славы. Да и верили, колдун, совершивший действия, направленные во вред кому-либо, сам мог пострадать, потерять жизненные силы или стать объектом мести. Однако не всегда боязнь позора и греха могла отбить желание применить любовную магию. Привораживали, присушивали, отводили. Из мести ли, из зависти или желания приобрести долгожданное счастье любви. Светлая магия, конечно, есть. Пока есть девушки, которая выходит замуж, это все будет. Другое дело, что это не должно стать основным. Это вот некое дополнение к тому, что ты накапливаешь сама. На приговорке ты не выйдешь в другой статус, и ты не станешь счастливой замужней женщиной. Понятно, что к этому надо готовиться, и понятно, что культура должна готовить человека к этому. Она должна передавать какой-то свой опыт, и вот, чтобы он по ступенькам, маленькая девочка, в конце концов, как с нужного возраста стала взрослой, самостоятельной девушкой, действительно с высокой эротической и эстетической привлекательностью. И нашла себе достойного мужа, родила детей, дети родили внуков, и все бы продолжалось и продолжалось. В какой-то мере любовную магию можно соотнести с психотерапией, ведь ее основная цель – преодоление любовных переживаний, психологической нестабильности, а значит приобретение уверенности и надежды на достижение желанной цели. Конечно, многие приемы традиционной любовной магии сейчас кажутся бессмысленными и наивными, однако они не потеряли популярность. На страницах газет, с экранов телевизора нас призывают ворожить, избавляться от порчи. Но стоит ли прибегать к любовной магии? Прежде чем сделать опрометчивый поступок, надо 100 раз подумать. Ведь приворожить не значит сделать кого-то счастливым.